Начальник караула второй государственной пожарной части номер два, лейтенант Маринич Евгений Николаевич. Одной из проблем есть то, что пожарные гидранты находятся на парковках. То есть в случае выезда пожарных подразделений к месту вызова мы не можем забрать воду из пожарных гидрантов, поскольку на них расположены машины. В таких случаях, когда машина находится на пожарном гидранте, мы ищем первым же делом ближайшие выезды источники, которые могут находиться очень далеко, это займет очень много времени, что в свою очередь влияет на скорость подачи воды и мест месту пожаров. пожара. Управление реагирования на чрезвычайные ситуации Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям Украины в Одесской области подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович. На сегодняшний день в городе Одессе насчитывается более двух с половиной тысяч пожарных гидрантов. Они относятся к источникам противопожарного водоснабжения. В случае возникновения пожара пожарно-спасательные отделения с недостаточным запасом воды в пожарных цистернах вывозится всего лишь не более 2,5 тонн воды. Устанавливают пожарные автоцистерны на водоисточники, которыми пожарные гидранты и являются. Зачастую хаотично припаркованная техника Личный автотранспорт не дает возможности своевременно установить на ближайшие водоисточники пожарную технику, что в свою очередь может оттянуть время ликвидации пожара. Сегодня мы проводим рейд совместно с пожарно-спасательной службой Приморского района и Главного управления. И цель нашего рейда ⁇ это пожарные гидранты, потому что, к сожалению, в нашем городе часто случается так, что... Люки, которые, под которыми находятся пожарные гидранты, они никак не обозначены. Существует вот такое вот обозначение, обратите внимание, на стене дома, напротив этого люка. Но, как правило, оно, либо никто на него не обращает внимания, либо его игнорируют, либо его заклеивают разными рекламными объявлениями. И, как правило, водители в большинстве своем совершенно не обращают внимания и паркуются зачастую прямо над пожарными гидрантами. Мы будем проводить комплекс мер, который будет направлен на то, чтобы люки, под которыми находятся пожарные гидранты, резко отличались от всех прочих. Вот обратите внимание, люк ничем не отличается, но что будет делаться? Во-первых, люки, под которыми находятся пожарные гидранты, все будут окрашены в красный цвет. Мы дадим сейчас указание коммунальным службам нашего города, письмо на Приморскую районную администрацию и на районные администрации в других районах города Одессы, в которых мы также будем впоследствии проводить подобные рейды, чтобы они окрашивали такие люки в красный цвет. И возле них, коммунальными, опять же, таки службами нашего города, будут монтироваться вот такие вот столбики, которые будут также окрашены в красный цвет, и на них будет нанесено пожарный гидрант, сокращение да, буквы П и Г, и они будут размещаться непосредственно возле люка. Это будет давать тройную идентификацию местонахождения пожарного гидранта. Красный люк, красный столбик, надпись на стене, табличка на стене – пожарный гидрант. Сергей Дубенко, я э, исполняющий обязанности директора коммунального предприятия Транспорт Сервис.